А когда премьера спектакля «Школа танцев» в Днепропетровском оперном театре? На следующие даты запланировано. 15 ноября, 17 и 16 ноября, а 25. А у нас еще 14 будет сдача. 25. А кто будет принимать участие в школе танцев в спектакле в Днепре? А, актеры. Чтобы узнать точный состав, рекомендую следить за анонсами. Афиши. Какие роли исполнял Самвел Адемян в Днепропетровском оперном театре? Ничего не знаю. Самвел Адамян какие роли исполнял в Днепропетровском оперном театре? Господи, написано «Гонец, мистер Икс» и «Литвич». Чем мы блядь? Рекомендую в театре изучать его официальные источники. А. А нет, там да, блядь. Лучший спектакль на Сечеславне. Лучший спектакль по результатам конкурса Сечеславна. спектакль... Эм, блять, как -то. Какой спектакль по победил как лучший спектакль э, в конкурсе Сечеславна? На последнем 30-м конкурсе я получила гран-при «Кто я есть?» Гран-при Лесю Нет. Вячеслав на двадцать девятнадцать. Двадцать двадцать пять. Сын рождения приедет гран-при. Получил, как то я есть. А ты же хитрый лист сказали, что. Какую номинацию занял спектакль «Хитрый лис»? Хитрый хитрый лис А за результатами фестивалю конкурсу Січеслав на 2025 опера «Хитрый лист», поставленная Днепровским академическом театром Украины, отримала награду номинации «Найкращая музична выстава». Такая номинация. Угу. Проплати платную версию. На платную версию. Вот так. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. У меня проблема, комп ломался. не включается, ничего не работает. А, Боже мой, я смотрю, где тут фон красивый. А, да, а ты да, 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 вот так да. сидишь, вот этой штучкой. А как же оно так работает? Там прожектор у тебя какой-то или как оно работает? Мне не мало, через камеру так, то и фон закрывай, и ты можешь там включать на фоне, что хочешь. Ого, без музыки. Без, технологий, без музыки, без как, в старых хаке зеленый рядно. И мне так им нравится. Ну, так, хоть хорошее за сегодня я хочу. А то мне уже стики советов сегодня надавали. Ну, само собой. <кій> Що робити, шукаю мастера, шукаю мастера. Нема мастерів ніде, ніхто не займається, всі вже позабувалися, ніхто не, хоче, ніхто не хоче нічого робити. А йде якісь є парі в в інстаграмі, а як йому позвонити? Не виграємо там той кот сидить. Ребята, три лайка нажміть. Один граємо, так? Да? Так, так, да. один згуляємо тай, де Три, Ребята, нам надо план Мухаммед. Что за новый план такой? План Капкан знаю, и план Б знаю, а план Мухаммед... план Мухаммед Это мы играли, короче, с одним каким-то, я не знаю, кто он по национальности, я говорю, Мухаммед на него, типа, они выигрывали как, мы сидели, они не играли, не играли, в конце снайпанули, там и забрали. Я говорю, так, нам надо план Мухаммед, тоже так. Мы следующую игру, говорю, ничего, даже не лайкайте. Я говорю, просто вот сидим, x 3 не проходим, ничего не делаем, ни стрелочки, в конце все вместе, перчатку на десятой секунде. План Мухаммед. Ребята, тут надо сыграть, ребята, услышьте меня, надо сыграть только в конце, на перчатку, на 10 секунде. Кто нас поставит, скажите, пожалуйста. И в конце, на десятой секунде все сыграть, кто может. А это план Мухамед. Вот это план Мухамед. Мы вам раскрываем свои карты. Ну, и потому что, что я играю честно. Честно, ну так. И мы тоже. Так что будьте готовы. Ребята, ничего сейчас не кидайте. И даже не лайкайте. А мы по накатанному. А я. Спасибо. Мы по накатанному, кажется. очень сильный. А ага, мы в конце будем играть. Танюша, спасибо. Кит, Егорич, спасибо. Спасибо. Там Кит, ребята, все вместе. Господи, помилуй, нас Х2. Кит, Егорич, Басі. Танюша, спасибо. Кто поставит, поставит на 30 секунд, на 20 секунде перчатку? Напишите, ребята. голова Ничего, терпите. Угу. обдурил нас, пан Махамед, отменяете. <свист> Короче, ты сказал, что война началась из-за того, что люди не тапают. <свист> да, из-за таких людей, а что? Люди, которые приходят, ну блин, другие тратят деньги, сидят. Ну, я понимаю, что кто-то потапал, где-то пошел, вернулся, там потапал. Ну, когда сидят 6 часов в эфире, ни одного лайка. Ну, блин, ну как это? Да, хоть случайно плюнь уже носом. Там, да, 6 случайно, да, да, случайно уже да. можно тыкнуть за 6 часов. за да. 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 6 часов, конечно же. Их 80 процентов, Саш. Я не знаю, у меня нема, у меня все, он, даже у не много людей, там 10, 12, 15. Ну, вот. уж не много, когда хорошо. Да. Когда много, да. они прячутся друг за другом. Ты всех видишь, а у меня 600 человек. У вот тебя первую сотню вижу, остальных пятьсот я ж не вижу даже. Ну да. Кто-то старается тратить деньги и проигрываешь с разрывом 30 очков. Ну как это? Да, и такое бывает. Не, ну, когда онлайн там тысячу людей, то проиграть с разрывом 30 очков да. — это неправильно. по спасибо. Там, ребята, сидит вот есть сильный кит. Ребята, все вместе надо сыграть на конце. За вариант, Сашка. Кажется, Сашка дорогу перейдет, а пока она... наоборот только черному коту и не везет. Даник у нас красиво, Сашенька. У нас снимай, ребята, перчатки. На Дождь. Ой, они перчатку поставили, ребята. ребята у нас перчатка тоже, ребята, все вместе. Там-то и сильный, кит. На уже сильный. ребята, Егорич, уже сильный. очень сильный. Танюша, спасибо огромное, ребятки, все вместе. Ты ридно, хай я заебусь. Боже мой, ребята! Боже мой, ребятки, ты проиграл. Рукер, <решит> спасибо тебе, дорогой, огромное. Боже, так, так на последних секундах. Спасибо, мой дорогой, спасибо, так старался, спасибо тебе. Зайчик, извини, что мы проиграли. Братан, спасибо. Саш, да, давай, хорошие игры спасибо. тебе. Ага, спасибо, Котик, извини, что мы проиграли. Тебе кто-то поддержал. Спасибо тебе, дорогой. Вот что значит, ребята, лайки, вот что значит, когда не поддерживают, а другие. Спасибо тебе, Ука рука Извини, что мы проиграли, Потик. Извини, пожалуйста, блин. Ты так старался, так хотел бы играть. Мне всегда неудобно перед человеком, когда он старался, блин. Это я такой, блядь. Спасибо тобі, мій дорогой, боже, прийшов піддержати. Спасибо тобі. Там той кіт сидить, тоже якось, -то, блядь, грає, хер його поймеш, як він там грає, що не виграєш.